Так, ну что, сейчас около 9 утра. Это пляж Лучица. Сюда стоит прийти очень рано, чтобы кайфануть хотя бы пару часов, как интроверт. Я шла минут 7 от центральной набережной. Если брать шезлонги, то лучше возле скал, поскольку виды будут гораздо интереснее и народу, конечно же, поменьше. Еще как бонус можно забраться на холм и увидеть кое-что потрясающее. Такой закат, сложно будет забыть.